Здорово, друзья, это Ник 86 и Санечек 58, который выручает мне сейчас. Сейчас Елена, подписчица своя, напишет. Сами делайте, а то Санечек хреново делает. Это твой хейтер, да? Не знал. Он твой подписчик. В общем, в чем прикол, ребята? Опять загудел подшипник. Предыстория. Вы, наверное, не видели на моем канале, а вот у отца на канале ссылочка сейчас будет. Меняли подшипники генератора 2. Меняли подшипник натяжной генератора. Он сильно гудел. И взяли подшипник ГРМ, распаковали, смазали, и все прошло. Звуки ушли. И звуки опять появились. Вот, ребята, звук на горячую в салоне. Ну и сейчас под капотом. Звук вроде отсюда идет. Этот ролик новый, эти два ролика новые, так что только вот этот остается. ГРМ. ГУР отключили, генератор отключили. Сейчас проверим, ГРМ ли это. Жестко будет, если это не ГРМ. Он. Он, Сань. В общем, почему мы не стали менять натяжной у ГРМ? Потому что это Lada Image покупал я на прошлой работе. Оригинал. Вроде бы как. Ставил на СТОшечке. На официальный хороший СТО. Ну, там прям человек с руками, он понимал все, что делает. И не перетягивал ничего. Ну и как бы он слегка шумел, и мы подумали, что его, ну типа завод, смазали. Да, лучше стало, но все равно ненадолго. В общем, по ходу попалась паленка. А пробег-то, пробег всего 10К. Где стружка? Смазка вон из него зеленая вылезла. Смазка-то это наша смазка. А что за стружка? Да хер его знает. Вроде ничего не попало сюда. И ремень не поел вроде. Давай-ка сейчас еще раз заведем. Зачем? Посмотрим, как все крутится. Помпы Ленинные. ТЗА. Оригинал. Глушить. Если брать натяжной Lada Image, он отдельно стоит где-то 650 рублей, а Гейтс 800 рублей. Ну, болтаться, да тоже, в принципе, не так. Дайте я пойду строю. Ну что там, шум и болтается все-таки, да? Сейчас я ножом строю. Ну, батя говорит, болтается. Ну да, есть болта. Ну, шум вот. Да. В общем, ребята, не стал я покупать заводской подшипник, потому что это слишком дорого. Lada Image стоит в розницу где-то 700 рублей. Гейтс стоит 850. Но я взял Китай. Китай рулит. Потому что Lada Image, вот вам 15К максимум он проехал, и хана. Так, что там, батя? Ну, смазка там есть маленько, да? Угу. Ну вот смотри, вот Lada Image, вот китайский. Найди разницу. Все они одинаковые. Найди разницу, да? Это маркетологи деньги у дураков выманивают. Да. Так что... Смазка есть, а толку-то? А толку нет, на, Вот он, доктор. вот, пробовал. Нет, он... В общем, как я купил Весту, до покупки Веста, у меня еще есть видос. У вас пробег? Нет. Да, пробег там 15 тысяч. 2 года. 2,5 года ему. 15 тысяч. Вот я как вот машину тебе отдал, я все заменил, все расходники. Ну вот. Живенько, ну и живенько. Опять что грязь? Нет, чище. А. Да нет, петушняет все. Надо метки, шкив откручивать, чтобы ровно метки выставлять. А. Может, там уже метка неправильно стояла. Да, а что, колесо надо снимать? Нет? В общем, нужно открутить шкив. Делаем простые легкие движения. С ума сойти.
Чего? Нет, Саня. Ага, все. Открутился. Шумит. Ну не текет, да? Да. И этот, как ж ее, И люфт нормальный. ТЗА. Всё, ТЗА. ТЗА слились. Да, на прошлой работе было куплено ТЗА. Ну что ты за это? Что сейчас делать? Да молодцы. А у меня та помпа осталась, только я не знаю, где Закрывать она. щас надо. Надо сюда родную помпу ставить, либо купить... Ну, сейчас уже делать ничего не будем. Либо купить новую, либо старую ставить родную. Новую куплю лучше. Самую дешевую, простую. Лузар. Бери сейчас. Лузар бери. Лузар возьму, да и все. Здесь магазин. Зачем? Сам закажу. Ну что, ребята, спустя несколько дней я заказал помпу. Лузарская, самая простая. Крыльчатка железная. Также заказал антифриз. Уже 11 какой там и есть. Ну, в принципе, все. Это антенна Санечку. Так. Что, нужно ставить? Сначала нужно слить антифриз. Отец вот такую систему придумал. В общем, получается она не на яме. Ну, сейчас все увидите. Нам нужно бережно все слить. Здесь у нас есть доработка. Одна интересная. Вот она и пригодилась. Смотрите. Вот так сольем мы антифриз. Вон в ту дыру. Чтобы бережно слить, открутим эту крышку, вкрутим эту крышку и подадим давление. И нам не нужно будет откручивать вот этот болт. Все, антифриз пошел. Ну вот система. Подаем давление. Отойди. О, потекло как. О. Ну что, минут 7 помолотил. Все. Можно вытаскивать. Вот он, антифриз новенький. Не успел еще испортиться. Там Он пошло? шестигранник, и тот шестигранник. Они обои по шестигранник, Никит. Ух ты. Сбоку слили. Дули. 5 литров ушло. Да у меня еще... Ну что, лива? Да лей, чё, куда девать? Нахуя вылили столько? Че подставили, че нет? Куда там, на поддон, пап? Лопасти посмотрим. Лопасти Смотрите, целые. они пластмассовые. Угу. Трипер, блядь. В следующем видосе, ребята, я ее раскалю и посмотрим, в чем была причина. Естественно, это подшипник, но мне интересно, в каком он состоянии. Вот, это ТЗА, это оригинал, это не подделка, это ТЗА. Original. Кстати, тут когда-то текло. Ну, вот так вот все. Ну, сейчас немножко вылилось, да? Так, ребята, все очистили. Помпу будем ставить без прокладки. Так, ребята, взял очиститель Master Wax. Сейчас нам нужно все здесь почистить. Все, агдезия, чтобы была. Ну, теперь можно все собирать на герметик. Вот, ребята, самый простой герметик, он рулит. Вот так все должно блестеть. Ну что, ставим? Да. С Богом. Давай мне болты любые, какие в руку попадут. Старые. Да. Старый, под шестигранник. Да. Переживает своей машиной. Ну, в общем, ребята, здесь нужно все без камеры делать. Ссылка на Санечка вводит, там посмотрите. У него этих ГРМов, как заменить, просто тьма. Так, почти собрали. Нужно первый пуск произвести. Тишина.
Ничего не шелестит. Ну все, ребята, собрали. Ну не шумит. Да. Так, все, антифриз идет отсюда, помпа давит. Все четенько, ребята. Вот он, тихо работает, шелестит просто. Тихонько. Все подшипники, все, абсолютно все заменены. У генератора 2, ГРМ, натяжной генератора и помпа. Все новое стоит, абсолютно. Ну что, ребята, на этом все. Всем удачи и пока. Я делал. Да. Санечек 58. У меня вопрос. Когда придет ресурс ГРМ, навесьте меня, кто будет применить? Ты, наверное. Назад кто-то. В общем, все, ребята, всем удачи пока. Подписывайтесь на Санечка, на меня и на отца.